Покоряя бездорожье. Сегодня на Майдане Незалежности на состоялся торжественный старт второго этапа чемпионата Украины по трофи-рейдам Украина Трофи. В центре Киева подняли символический флаг соревнований. Все автомобили участники торжественно проехали через стартовую арку, установленную посредине Крещатика. Рассказывает Андрей Цыплиенко. Грязь и бездорожье – праздник для джипера. Добавить немного дождя и рецепт счастья готов. Асфальт Крещатика это, пожалуй, последнее качественное покрытие, которое эти машины увидят, по крайней мере, в ближайшую неделю. Старт это всегда праздник. Пилоты напоминают одну большую дружную компанию. Они давно не виделись и еще не успели поссориться. Вскоре все они превратятся в серьезных соперников, потому что каждый здесь хочет только одного – прийти первым. Во главе колонны победитель предыдущей гонки. Такова традиция. Он первым попадает под снега под фольги и получает самую большую порцию оваций. молодые чемпионы стартуют первыми. Остальные, хотя пока что замыкающие, надеются. Вскоре трасса внесет свои коррективы в расклад гонки. Политики, которые участвуют в трофе, похоже, уютнее чувствуют себя в кожаном седле, чем в кресле парламента. В трассах на перегонах легче, потому что есть правила. В политике же правил нет. Трасса это спорт, это настоящее приключение. Здесь все-таки присутствует здоровый, здоровый азарт. В политике все-таки больше грязи, больше интриг. Политика это явно не для удовольствия. Победить сильнейший выиграет Украина. Это будет крупнейшим движением и соревнованием, и крупнейшим международным. И оно будет международным. Призовой фонд Украина Трофи составляет 500 тысяч гривен. Это немного, учитывая, что за него будут бороться в восьми категориях. Есть и такие, кому важна не победа, а участие. Я ни на что не претендую, я просто хочу ехать, потому что если я буду сидеть дома, это у меня будет температура под 40. Если я знаю, что здесь кипит, все люди едут по болотам, а я буду сидеть дома. В болото хотят и экологи. Они будут присматривать за гонкой до победного конца. Будем стоять на межи заповедников. Поэтому вот, э, просим не порушивать эти межи, поскольку это будет все фиксироваться соответствующими засобами. Еще один сюрприз. Демонстрация возможностей внедорожника – обязательная часть гонки. Не проехал показательную трассу, не едешь и по основной. Хоть и жалко машину, ничего не поделаешь. Регламент есть регламент. Это удивительное чувство стоять на этом месте. Я никогда его еще не испытывал. Два в одном. Пилот и журналист в одном лице. И мне хочется того же, чего хочется всем остальным здесь. Выиграет! А если и не конца? Удачи!